трещит. Сейчас кто-нибудь придет. Кидьте мне, пожалуйста, один в лоб. Кидьте мне один в лоб. Серьезно, мне нужен один боб. Сейчас я тебе кину. Спасибо. Ну, звезда открылась? Да. Настя, все. Ах, Алексей, Алексей, ты где был до этого, а? О, спасибо. Настя. Точка. Да он мне закинул 2000 сегодня. А, ну ладно. Да. Ай, Леон. Алиса, включи любимую музыку. Алиса, стоп. Алиса, стоп. Yes, мозг. Жалко, что Алисе нельзя. Алиса, спасибо, слушай. Теперь молодец, тебя красавчик. Зовут Чуча. Я могу запомнить ваш голос. Это позволит мне понять. Алиса, стоп. Алиса. Алиса. Я тебя теперь буду называть Чучей. Сережа, я сегодня про тебя три раза вспоминала, три раза говорила, как там, чё там, ну? Алиса, стоп. Блядь, Алиса, продолжи музыку. Алиса, говори тише своей Алисе. Моя тоже слышит. А моя тоже слышит. Алиса, стоп. Блядь, Алиса, продолжи музыку. Хорошо. Я просто выключаю звук. Это и смех, и грех. Почему? А мы что, проигрываем? А нет, а у них тоже нет 100 бобов, у нас... Не переживай, не переживай. Вы не проиграете. Почему там это? Есть Артём, там есть Толя. Сейчас они, блядь, как дадут? Молодцы, умнички, мальчишки, хвалю. Играем в этот раз, да? Давай, и они будут танцевать... Я уже рвусь в пляс. Этих... Лебединое озеро. Блядь, давай что-нибудь поэнергичнее, ну. Хотя бы трусы на голову одеть. Ждем, ждем ту сторону с тобой. Да не читай вслух, Настя, блин. Та сторона не видит, что они нам пишут. Серьезно, ты так тихо произнес, потому что нервничал. Сердце в носу вилось. Класс. Мы ничего она сказала не да. Просто она сильнее. Сказала же да. Да ладно, я новенькая, вообще не в курсе. Дурочка, дурочка, сижу. Леся, мне кажется, пришла пора тебе спеть. О, давай, еще у нее настроение нет. Послышал. Миша, она вообще с нами не разговаривает. Олеся? Я разговариваю. Я тебе не буду подарок на Новый год дарить, раз ты такая. Нет, надо подарить. А, что, Катя? Пойду. За тобой, очень надо будет подарить подарок мне. Я так чувствую. А у нас Настя тоже поет. Давай, Настя, пой ты, действительно. Раз Олеся не хочет. Сейчас все бабы нам пойдут, мы сейчас выиграем. Давай, Настя. Пой. Алиса. Да, громкость на 2. Алиса, сейчас стоп. Настя поет. Алиса. Громкость на 2. Алиса.
двумя событиями можно будет поздравлять. Хорошо. Так. Алиса, пауза. Алиса, пауза. Очень классно. Гайс, понишь, подпикай! Олесь что-то там готовит. Сейчас Олеся мне будет петь. Я минус еще. Сейчас она минус найдет и как минусанет нас. И батюшки, Андрюша! Как пропустила? Ты куда ходил, Тёма? Давай захватим город плен. Новый час. Давай захватим город плен. Новый час. Я приспущу чулки до самых до колен. Блять, можно другую минусовку? Давай другую, вообще песня дурацкая. Это песня? Может Эта быть. Песня очень крутая, блядь. Русскую давай. Очень русскую крутая такую. Песня. Очень крутая песня. Так, блин. Русскую поем. Русскую. Моя. Бойка, какую спасибо. Тебе русскую? Давай что-нибудь, ну давай на свое усмотрение. Ну давай что-нибудь прикольное. Русскую? Да без разницы уже, пой. А веселую или грустную? Да не знаю. Ну смотри, вот Настя красивую. Сама выбрала. Давай ты красивую песню. Эту давай, знаешь какую, зай? Эту. Смысл, как они? Не смысловые галлюцинации. Давай смысловые галлюцинации. Я вот эту спою. Давайте. Только выключите всех своих Алис. Спасибо большое, Войка. Выключила. Я выключила. Спасибо. Пилась я пьяна. Пилась я пьяна. Спасибо, Бойка, спасибо. Христу, что ли, споем? После них мы кажется, сейчас не стоит. Мы с тобой будем петь. Пусть только профессионалы спели, сейчас мы споем на пилась я пьяна. О, танцы на стёклах, блядь, мои. Угу. Она хорошо ее поет очень. Да, она ее очень красиво поет. Ну, это песня такая культовая. Но тихо, тихо, но я открою свет и кого не жду, и теперь не будет, больше не приду. Я стоила так вот, чтобы не упасть, и теперь не мне. И не унесла. Тихая вода. Танцы на стёклах, танцы не для слабых.